Привет. С вами Серега. Мы тут выбрались на рыбалку. Погода вроде нормальная. Сейчас поедем к другим рыбакам. Друзья, не забывайте посмотреть видео до конца. В конце будет небольшая информация о канале. Ну что, сегодня у нас каша рисовая с мясом. Ну, готовить диванчик, как всегда. Что, мы уезжаем, большой ветер, что-то ни хрена не клюет. Друзья, информация для канала. 11 июля в 11:00 будет открытие моей фотовыставки город Шуя, Ивановская область, Оранжевый кот. Приглашаю вас, кто сможет. Ну и всем пока. Оставайтесь с нами.